Доброго времени! Вас приветствует сообщество «Руническая магия и обряды». Меня зовут Антон Арвест. И сегодня в видео мы разберем рунический став «Костер Инквизиции» моего авторства. Перед вами общий вид става. Это универсальная чистка от негативных магических воздействий. Применять можно как для чистки человека, так и для чистки помещения. Также можно использовать для обрыва каналов и привязок различных сущий, лярв, мертвых и тому подобное. А теперь давайте разберем руны, из которых состоит данный став. Первая руна – Квиорт. Англосаксонская руна огня, основа става. Вторая руна – Кано. Также руна огня, сжигает негатив. Третья руна – Соула. Сжигает негатив энергии солнца. Две руны Соль, младшего футорка. Дают энергию ставу и смягчают его работу. Для чистки человека став наносится на тело или фотографию. Для чистки помещений данный став следует нанести на восковую свечу и обходить с ней помещение. Так как все руны в ставе огненные, активировать следует стихии огня. Проведите зажженной спичкой по начерченному ставу или пронесите его над пламенем восковой свечи. Если став нанесен на свечу, просто зажгите ее. Рассмотрим примерный шаблон оговора. Силой рун данный рунический став сжигает и уничтожает все негативные магические воздействия, которые есть на имя. Данный став начинает действовать незамедлительно после активации, активируется стихией огня и действует до тех пор, пока не будет называем способ деактивации. Да будет так. Шаблон оговора для чистки помещений. Силой рун данный рунический став сжигает и уничтожает все негативные магические энергии и воздействия, которые есть в данном помещении. Став начинает работать, когда будет зажжена свеча, и прекращает свою работу, когда свеча полностью сама потухнет. Да будет так. А теперь про особенности работы става. Сразу хочу отметить, что чистка получилась довольно жесткой, поэтому рекомендую использовать ее совместно с лечебными формулами. Например, Кана, Перта, Ингус для восстановления физического состояния и Кана, Урус, Ингус для восстановления энергетики. Не рекомендую держать эту чистку более 3-5 дней. Все зависит, конечно, от силы негатива. Лучше всего просматривать работу става раскладами на картах или рунах. В особо сложных случаях, при большом количестве негатива, можно добавить вниз Квиорта руны Кана и Соула, как сверху. Но такой вариант чистки использовать строго с диагностикой. Испытание став прошел успешно на чистке бытового негатива, наведенного и с отжигом привязок мертвеца. Со всеми этими задачами став справился на отлично. Единственное, при отжиге привязок мертвеца добавлялось еще несколько ставов и обряд. А на сегодня все. Всех благодарю за просмотры, подписывайтесь на наш канал, ставьте пальцы вверх, вступайте в наши группы в социальных сетях, и да пребудет с вами сила.